The сейчас почти так пробовали. Боже, какой Вот они только вернулись на Рождество. Они 21 день были там. И они показывали вот эти вот пенсии. И вот мы раньше всегда думали, какими же красками Рэри пользовался. А это вот естественные краски природные. Это небо, вот солнце садится там в центре, Стату и чажи с нижнем котле. Чуть-чуть. еще погладили рыбу, <coughs> взяли картофель и расправили крылья. пошел ляли. Давай. Меня по дороге не возьмут в лес. Ты их возьми. Скажите, мы пойдем отбивать. От блока. Раз. Два. Три. Первая отбива. Выбираем нижний петло. Гливаем ладошки. Умываем крыльца. Прячеваем рука. Спасибо всем, что у вас присутствуют три уровня души три уровня сознания. Это низкий животный уровень, это изначально душа, а потом второй уровень, это собственно осознающие. И высший уровень это человеческое сознание или сознание охватывающее всю ну, Вселенную. И вот по мере того, как мы развиваемся, все в нас пробуждаются вот эти три уровня. Низший уровень это не хорошо, не плохо, просто нам надо сохранять свою жизнь. Нам надо. Вот, но когда пробуждается самый высокий уровень сознания, то это тот уровень, который может трансформировать материю. И вот через, скажем, какую-то мощную эмоцию, которая пробуждается через боль, это сознание может сюда прийти, может быть в вас, быть в человеке. Поэтому, как бы, да, с одной стороны мы сохраняемся через полезную пищу, через здоровый образ жизни, а с другой стороны мы не можем получить другое, не пройдя испытания, не пройдя выпробу. Поэтому ну вот мы включаем в свою жизнь, в свой обиход, вот это страдание тела и преодоление страданий через боль, через наш страх животный, да, это первый уровень души. Идет преодоление этого и включение того, что я все могу я все-таки могу, и тогда это надо и костры, которые поддерживаются, на которых же сжигаются умершие, и поддерживаются они постоянно, они даже могут переноситься с места на место, но, как говорят, этот костер горит уже там 7 тысяч лет. Ну какой же он? Тут дрова другие, тут уже сколько людей сжигали. Почему это тот же, тот же самый костер? А? А что, а что остается того же? Все другое. Остается непрерывность. Непрерывно. Так вот, наша непрерывность это воспоминание еще о наших предках. О том, что мы не прерываемся, мы передаемся от одного к другому. И вот мы сколько лет уже живем на земле, да, наш род, людской род. Все называют разные отцы, что я вообще цифры... Ну вот мы, не прерываем. вот мы не прерываемся. Мы не прерываемся, мы передаемся, как вот костер, который тоже передается. смотри, чтобы камера не расплавилась. И что мы при этом укажем слова? Я сильный духом, чи я сильный духом, я сильный духом. Я сильный духом. Я сильний духом. Знизу, зверху у вас іде енергія, котра насичує вас і силою землі, і силою повітря, і всім, що існує навколо вас. Тобто ця установка підключає вас до коренів нашої землі і до того, що відбувається зараз у нас. Якщо у когось є сперечання з цією моєю позицією, ну можете сперечатися, але все ж таки включається через себе, скажімо, і людина може бути іншою мовою чи іншого вірування. Але якщо вона включається в цю цю вібрацію, я сильний духом, дає цю установку, то взагалі її сила з нижніх кінцівок, з нижніх відділів, вона починає підніматися вверх. І пронизує людину знизу до верху і вище самого неба. Ми підключаємося і до сил космосу взагалі. Тобто Земля як планета не має значення вже, де, де ти знаходишся, в якій країні. Іде розширення свідомості. І через це ми можемо спілкуватися і між собою, і між континентами. От як ви кажете, що йде але дійсно йде, якщо людина цього бажає, якщо вона відкрита, то вона отримує набагато більше, ніж вона навіть там читала декілька бібліотек. За сильним духом, за сильним духом, за сильним духом, на сильним духом, за сильним духом, на сильним духом. Пожарынка. Пожарынка. Чего их так широко раз, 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 Ну Чем больше, лучше. Они же будут делать по кругу, я понимаю. Не, они прямо бегают. Почему не по кругу да. будем проходить? Мы когда первый раз вот бежали, бежали, у нас была дорожка метров пять. Вы помните Сейчас первый раз? Так, пошли. Я сильный духом! Я сильный духом! Я сильный духом! Я, я сильный духом! сильный духом, я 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 сильный духом. Молодец. Молодец. Prayed, Пошел. А где сильный духом? Забыл. я сильный, дух, я сильный, wizard, я сильный. Voice.

я вас всех обнимаю, целую. А вы что, остаетесь тут же? Нет, тоже здесь. Но просто там неудобно обниматься, целоваться. А здесь удобно. Еще пока есть дом. Как я вас люблю? Вы знаете, что мы вас всех любим. Вы всех меня любите.